Саумыгыз ярымың хейвсе достар. Здравствуйте, настоящие ценители музыки. Бүгін біз Камила Халау Хамин хәзі башқұрт классик музыкаһын яш башқарусылардан Елкән телевизион конкурсының икенче турынан сәламләйбез. В этом году на отборочный тур поступило 186 заявок. В конкурсном этапе будут участвовать 44 музыканта в 4 номинациях: фортепиано, струнные инструменты, духовые инструменты и народные инструменты. Конкурсанты исполняют произведения башкирских композиторов, а также народные мелодии в обработке профессиональных музыкантов. А в жюри самые выдающиеся музыканты-наставники. Артур Назиуллин, кларнетист, генеральный директор Национального симфонического оркестра Республики Башкортостан, народный артист Республики Башкортостан. Шаураз Сагитова, пианист, композитор, член Союза композиторов Российской Федерации и Республики Башкортостан, лауреат международных и всероссийских конкурсов, заведующая кафедрой специального фортепиано, доцент кафедры композиции Уфимского государственного института искусств имени Загира Исмагилова. Ильшат Муслимов, скрипач, лауреат международных и всероссийских конкурсов, народный артист Республики Башкортостан. Виктория Симонова, музыковед, старший преподаватель Уфимского института искусств имени Загира Исмагилова, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан. Артур Гайсаров, кураист, доцент Уфимского государственного института искусств имени Загира Исмагилова, председатель Союза кураистов Республики Башкортостан, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан. Итак, мы начинаем конкурсный тур телевизионного конкурса юных исполнителей башкирской классической музыки «Елкән». Конкурс открывают участники в номинации «Духовые инструменты». Пожелаем удачи и вдохновения! Мы находимся на площадке жеребьевки. Елкән телеконкурсында башқұрт классик музыкаһын уйнаган яш хәләттәр ярабә тарта. Номинация «Духовые инструменты». Ребятам предстоит выбрать кораблик и назвать его своим именем. В этих корабликах их судьба, то есть номера. Под этими номерами они будут выступать. У меня цифра 1. Я рада, потому что это мое везучее число.
Лейла. Ты ведь Лейла? Правильно? И тебе сколько лет? 11. 11 лет. Лейлочка, я тебя поздравляю с выступлением. Все ровненько, все хорошо, звучит ровненько. Это, кстати, хороший плюс, что у тебя ровный выдох, да? Ты сколько лет занимаешься на флейточке? 2 года. 2 годика, видишь, уже у тебя хороший ровный выдох. А я тебя попрошу обратить внимание на твои форшлаги, на мелизмы, которые ты играешь. Ты их пропускаешь. В чем проблема? Я тебе как кларнетист объясню. Ты знаешь, ты зажимаешь руку, ты пытаешься их сыграть быстро, и ты начинаешь зажиматься. Ты наоборот, когда дома будешь заниматься над этим произведением, ты каждый форшлаг проучивай очень и очень, даже утрированно в медленном темпе. А потом, как ты запомнишь в голове ощущения в медленном темпе, ты их переноси уже на темп, в котором будет звучать то или иное произведение, которое ты должна знать. А итак, я тебя поздравляю. Я думаю, что тебе надо продолжать играть на этой замечательной, блестящей штуке. Поняла? Да. Передаю слово моим коллегам. Лейла, тебе выпала очень сложная миссия. Ты открыла конкурс. Ты сегодня стала номером 1. И я абсолютно с вами согласна. Я вспоминала сразу, когда смотрела на нее, вспоминала ваше выступление. То есть, когда вы играете, вы настолько проживаете это произведение, что это получается не только музыкальная игра, это еще театр одного актера. Чем чаще ты будешь выходить на сцену, и чем больше ты будешь получать отклика от зрителей, это придет к тебе само собой. Пока этому еще надо учиться. А так в добрый путь. Афарин Лейла. Мия бик укшана хинмуньом. 2 yıl гана оқиһың тиң, әмма ләкин бик таза уйнаның, миңа шул яктан оҡшаны. Әлбиттә, Артур Искандарович, Виктория Анатольевна әйтеүенсә, сәхнәгә сыҡҡас, һин үҙең дә балҡып торорға тейешһең. Йышыраҡ йылмай итеп әйтер инем мин һиңә. Былай бик яҡшы булды. Ҙур рәхмәт һиңә. Лейла, я поздравляю тебя с выступлением. И вот у меня к тебе такой вопрос. Скажи, ты знаешь, вот, что означает слово «ноктюрн»? Нет. Вот «ноктюрн» означает «ночная песня». То есть вот ты когда играешь, да, вот форшлаги, все вот, это надо учить и технически, но нужно помнить, что это песня. И вот эти форшлаги тоже, их нужно пропевать как часть мелодии. И тогда, может быть, тебе получится как-то больше увлеченности какой-то добавить этой музыке. Не нужно бояться, действительно, вот как заметили, у тебя очень хороший выдох, да, но мне кажется, даже самой, может быть, это технически неправильно, я не знаю, вот именно сам вдох тоже может быть более широким. Вот как бывает, выйдешь иногда на улицу после дождя, и вот этот какой-нибудь пахнет этой мокрой травой, вот этот запах вдохнуть и выдохнуть этот образ вот этого ночной песни. Вот. Действительно, вот все, что пожелали, остается только присоединиться. Я желаю тебе удачи. Спасибо. Лейла, я от души тебя поздравляю. И исполнять и на конкурсах, и на концертах первым это всегда непросто, и ты достойно с этой задачей справилась. Вот. Мне понравились очень многие моменты в твоей игре. Хорошая интонация, ты очень хорошо держишься. Знаешь, мне, помимо вот того, что сказали коллеги, они очень справедливо все отметили, это на самом деле я полностью с ними согласен и солидарен. Да, настроение, да, какой-то вот... Вообще, что такое музыка, что такое творчество? Это всегда настроение, это всегда краски, так ведь? Это должно быть в первую очередь. Да, понятно, что ты обязательно должна хорошо выучить текст, подготовленный именно вот в таком вот, в техническом, скажем так, плане, да ведь? Но самое важное — это как ты чувствуешь музыку, насколько ты в нее вживаешься, насколько ты в настроении, вот, насколько разные, контрастные вот эти произведения, которые ты сыграл, так ведь? Еще один момент, который я бы хотел отметить, это взаимодействие с концертмейстером. Все-таки надо немножко посматривать, чтобы вместе были вступления, да и вообще у вас же ансамбль, а не так, что там играет какая-то фонограмма, и ты стоишь и под нее играешь, так ведь? Это живой человек, у вас живой ансамбль. Я желаю тебе успехов. Спасибо большое еще раз. Лейла, я тебя поздравляю, этот диплом твой. Спасибо. Как ты выступила? Что сказал жюри? Я хорошо выступила. Мне сказали больше работать над форшлагами и более эмоционально играть. Как настроение? Нормально, я не ожидала, что первый номер вытащу. А почему ты такая грустная? Я устала просто немножко.
Ну, чуть-чуть бывает. У меня есть еще один вопрос к твоему педагогу. А как вы готовили Лейлу к этому проекту? Мы узнали об этом конкурсе в прошлом году. У меня, получается, участвовали 2 ученицы. Я думаю, что Лейла была уже готова в прошлом году. Мы долго с ней выбирали произведение, выбрали, записались, и она успешно прошла. Я за нее очень рада, потому что это колоссальный опыт выступления на конкурсе и рост музыканта. У меня 2. Я очень рада, потому что это лучше, чем быть первой. Региночка, я тебя поздравляю, Регина, с выступлением. Знаешь, мои коллеги еще скажут, и я все-таки, раз мы сейчас говорим о духовой номинации, о духовиках,
Начну с профессиональных моментов. Что тебе надо бы добавить? Ты уже девочка взрослая. Ты, наверное, уже сколько лет? 5 играешь на флейте? Я 2 года играла на блокфлейте, сейчас 3-й год. Третий год на Да. флейточке, да? Да. Смотри, ты уже девочка взрослая. Тебе, конечно же, надо уже начинать пользоваться вибрато. Да. В ровных нотках, да, Да. в длинных нотах. Конечно же, гораздо красивее и благороднее бы звучала флейточка. Я думаю, что этим просто надо заниматься, и твой профессор, наверное, с тобой об этом говорила уже, да? Да. Этим просто надо начать заниматься. И вообще скажи, слушаешь записи флейтистов или не флейтистов, какие-то профессиональные записи слушаешь? Да. И кто твой любимый исполнитель? Кудря. Как? Кудря. Ага, Кудря, ну очень хорошо. А западных флейтистов слушаешь? Может Нет. быть, Эммануэль Паю, Рампаль. Послушай таких, знаешь, знаменитых флейтистов, как они играют, их широту звука, их вибрато. Вот это все тебе надо уже применять в своем исполнении. Немножечко было статично, но мне не хватило пения, понимаешь? Вот так, чтобы ты пела на флейте, как поют вокалисты. Хорошие только вокалисты, плохих не слушай. Я тебя поздравляю с успешным выступлением. Мне очень понравилось, как ты стоишь такая тонкая, хрупкая, как с удовольствием играешь эту действительно музыку. Во втором куплете основная мелодия фортепиано. Мне кажется, фортепиано можно было бы чуть ярче повести, потому что твои ответы, они были немножко как бы сами по себе. Вот не хватило вот именно вот вовлеченности. Действительно, вот когда ты играешь мелодию, фортепиано за тобой идет, отвечает. Вот, а тут ты как бы так немножко отдельно. Желаю тебе удачи, действительно, все еще впереди. Слушай как можно больше, не только, кстати, флейтистов, вообще слушай и оркестровую музыку, и всякую-всякую, чтобы напитываться вот этим разными видами музыкального общения и взаимодействия, чтобы потом применять их на своем инструменте. Удачи! Регина, ты даже не представляешь, как я вместе с тобой пела. Я заслушалась, потому что я, во-первых, очень люблю эти мелодии. Ты выбрала, знаешь, такие одни из самых любимых, исполняемых мелодий. В этом была сложность твоей задачи, с одной стороны. А с другой стороны, мы сидели вместе с тобой, пропевали слова, мы понимали, о чем эта музыка. И я, честно говоря, вот когда слушала эти мелодии, думала вот о чем. Может быть, благодаря тебе, благодаря нашему телевизионному конкурсу, эти мелодии по-новому узнают, услышат очень многие люди. Поэтому ты не просто девочка, которая играет на флейте, за тобой еще такая стоит очень важная миссия. Надо, чтобы людям понравилось. И когда ты будешь в следующий раз петь эти мелодии для публики, мне хотелось бы, чтобы вот твои красивые глаза, твоя улыбка, конечно, когда играешь на флейте, трудно улыбаться, но вот Трудновато. судя по тебе, ты очень такой живой, веселый человек, и ты умеешь вести за собой. Когда ты взглядывала, ты просто тянула. Есть у тебя такая, знаешь, музыкальная черта, такая вот манкость, за тобой хочется идти. Поэтому развивайся, я буду очень рада увидеть тебя на любых сценах нашей республики. Регина, бик яхшы булды. Котлайым һине. Ошо конкурста сыгыш яһауыңнан рахмат һиңә. Сынапта коллегаларга кушылам. Йырлап уйнар кирәк. Нота буенча дөп-дөрес һүз юк. Әмма ләкин йыр итмәне. Шуга прям кушылып йырларга килә. Шуга ошо яктан дәвам итсәң, зур уңышларга өлгәшерһең дип уйлыйм. Афарин, рахмат. Рахмат. Регина, спасибо большое. От души тебя поздравляю. Знаешь, так получилось, и коллеги уже, собственно, это сказали. Ты исполнила лично мои одни из самых любимых произведений не только этих композиторов, а вообще. Я с удовольствием исполняю, скажем, Фатиму периодически сам. Самое главное, что ты, выбирая и играя подобного рода произведения, должна это понимать и, соответственно, к ним относиться. Региночка, успехов тебе. Спасибо. Спасибо. Как ты оцениваешь свое выступление? Ну, выступила достаточно хорошо, но можно было и лучше выступить, конечно. А что сказала жюри? Жюри, ну, немножко прокритиковали меня, делали замечания. Я это все запомнила и буду двигаться дальше. Как вы думаете, жюри справедливо оценили работу Регины? Да, я считаю, что очень компетентное жюри, и было очень интересно послушать их мнение. И критика нам помогает расти дальше.
Регина, спасибо тебе еще раз огромное. Спасибо, я желаю тебе в будущем успехов и удачи. У меня цифра 3. Я рад, потому что говорят, что нечетные числа везучие. Сереж, слушай, но меня очень порадовало, что в нашем конкурсе, коллеги, принимают участие габаисты. Во-первых, это редкий инструмент, трудный инструмент. И скажи, пожалуйста, сколько лет ты уже играешь на гобойчике? Пока что 2 года. Второй год, Мгм, да? второй год. Ну, слушай, для второго года мне очень понравилось. У тебя хороший выдох, ты чувствуешь инструмент. Да, безусловно, есть над чем заниматься, но инструмент-то непростой, коллеги. Вы думаете, это так просто взять гобой и сыграть? Ну, это очень такая трудная история. Ну, во-первых, это такой один из самых непростых деревянных духовых инструментов, а, очевидно, самый трудный из деревянных духовых инструментов. И просто, Сережа, мы сейчас не будем брать, царапины есть у всех.
и профессиональных музыкантов, и ребят, которые только находят себя и ищут себя в музыке. Вот. Но то, что ты выбрал гобой, ты сам его выбрал? Да, Почему? Тебе понравился звук гобоя? Что тебе мне понравилось? очень нравится его звук. Да. Ну, я так предчувствую, что ты еще и занимаешься на нем сам дома. Тебя не заставляют? Нет, я сам занимаюсь. Родители с хлопушкой не стоят над тобой? Нет. Нет, ты сам берешь и занимаешься? Молодец. Вот это чувствуется. Серьезный мальчик с серьезными гобоевыми намерениями. Это очень приятно. Поэтому, Сереж, удачи тебе, занимайся как можно больше, слушай записи гобоистов, слушай своего профессора. Я думаю, что у тебя все будет хорошо при правильных занятиях. Понял? Спасибо. Давай, удачи. Сережа, а я тебе знаешь, что хочу сказать? Я рада поделиться с тобой, пользуясь случаем, своим воспоминанием. Как-то раз я слышала выступление Алексея Уткина, великого гобоиста. Он играл вместе с оркестром «Виртуозы Москвы». И это был один из немногих случаев в моей жизни, когда после выступления я не смогла ничего сказать. Я впала в какое-то совершенно такое состояние шока. Я тогда для себя открыла, насколько этот инструмент красивый. И я хочу тебе пожелать, раз у тебя такие серьезные намерения, чтобы когда-нибудь ты своим инструментом смог также завораживать публику. Это удивительный инструмент с богатыми возможностями, который может притворяться, быть разным в симфонической сказке «Петя и волк». Ты знаешь, кого озвучивает гобой? Нет, я не смотрел такую сказку. А ее надо Почему слушать. это? Ее надо слушать. И там гобой – это утка. Такая, знаешь, такой гнусавый голосочек. Но я вот после того, как услышала, как он может петь, хочу тебе сказать, что надо быть разным с гобоем. Ну, в общем, большого тебе интересного творческого пути. Спасибо. Спасибо отдельно, да, за Индию, да, за то, что ты нам напомнил про замечательного композитора Нариман Сабитов, то есть про его балет «Страна Игуль». И действительно, в твоем исполнении было некоторое погружение вот именно в далекую страну, там мыслями уходили куда-то далеко. Именно этого эффекта и нужно добиваться музыканту. Молодец, я тебя поздравляю. Про инструмент сказали, что сложно, но это же еще как бы подспорье для тебя, сложный инструмент, чтобы освоить, нужно иметь характер. Я думаю, он у тебя есть. Поздравляю, спасибо за участие. Спасибо. Поздравляю тебя с выступлением. Действительно, так здорово было услышать музыку, которую, наверное, вживую мы все слышали примерно никогда, к сожалению. Вот, потому что, мне кажется, и сама пьеса очень подходит и тебе, и твоему инструменту. И вы, мне кажется, с инструментом, наверное, очень дружны. Он действительно, мне кажется, самый капризный из всех деревянных духовых инструментов. То есть он зависит не только от тебя, но и от всяческих погодных условий. И поэтому то, как ты на нем справляешься, меня очень восхищает. Особенно вот эти вот экстремально низкие твои ноты, ми, ре, до. Это же очень сложно. Там, мне кажется, надо иметь железные абсолютно губы и очень хорошее дыхание. И у тебя это все уже есть, несмотря на то, что ты играешь всего 2 года. В общем, действительно, как сказали, расширяйся, в разных образах выступай, чтобы твой гобой всегда с тобой пел, играл, танцевал и всячески выражал твое настроение. Поздравляю. Спасибо. Сережа, поздравляю тебя с выступлением. Спасибо. Ты знаешь, послушав тебя, я еще раз понял одну истину, что насколько важно правильно выбрать произведение, особенно для духовика. Да простит меня Артур Искандарович. Поскольку некоторые непопадания в нотах были как будто бы даже к месту. То есть человек, например, который не знает эту пьесу, он будет воспринимать это как мелизм и как фаршлаги, но мы ведь с тобой понимаем, что не все было гладко, так ведь? Стремись, ну если не к совершенству, может быть, то к высокому профессионализму, чтобы каждая нотка на твоем замечательном инструменте и в твоем исполнении знала свое место. Успехов тебе. Ладно. Спасибо. Спасибо.
А расскажите про ваш номер. Наш номер был очень интересным. Это башкирская музыка. И больше всего слушается, конечно, с гобоем на это произведение. Поэтому работа была тяжелая, конечно. Поставить все нюансы, но мы, считаю, справились. Очень довольны выступлением. А почему выбрали именно это произведение? Потому что это башкирский композитор, очень известный. У него очень много красивых мелодий и для детей, и для взрослых, для всех возрастов. Ну, как бы, почтить память. И еще я учусь в школе Наримана Сабитова, а композитор этой пьесы, которую я играл, это был как раз Нариман Сабитов. Татьяна Викторовна, расскажите, как Сергей сыграл, на ваш взгляд? Вы знаете, Сергей мог бы сыграть гораздо лучше. В принципе, его выступление было очень неплохим. Я его оцениваю, довольно хорошо. Но я знаю, что он может играть еще гораздо лучше. Поэтому я думаю, что у нас все впереди, и мы будем стремиться к еще более успешным выступлениям. Я думаю, что это у нас получится. Вообще, это очень ответственно было выступать на таком конкурсе. Нам очень понравился вообще сам конкурс, организация этого конкурса. Это я считаю, что это какое-то солнышко было для нас. Свет очень ответственно и очень приятно. Мне выпало число 4. Я очень рада. Мне это число очень нравится. Рушаночка, я тебя поздравляю. Какое у тебя чудесное платьишко. И знаешь, я хочу отметить, вот здесь написано, что тебе 11 лет. Сколько лет ты играешь на флейточке? Я 1 год играю на блокфлейте, а в этом году началась заниматься... Только с этого года? Да. Слушай, мне очень понравился твой ровный выдох. Это действительно уже показатель того, что ты выбрала свой инструмент правильно. Тебе, вот он тебе по рукам, будем так говорить, да? Вот это твой инструмент. Занимайся как можно больше, следи за выдохом, слушай записи. Ты слушаешь записи флейтистов? Вот это зря, это надо делать обязательно. Ты, наверное, пользуешься сетью интернет. Да. Пользуешься? Вот. Так ты найди огромное количество выдающихся мировых флейтистов. Ты слушай, как они играют, перенимай их манеру, их какие-то положительные качества, которые тебе будут нравиться. В общем, стремись и копируй пока этих выдающихся людей. Да. Так что я тебя поздравляю, Рушаночка. Успехов тебе. Спасибо. Поздравляю тебя с успешным выступлением. Мне очень понравилось именно, как ты
даже выглядишь, не только играешь, но на тебя даже смотреть приятно, настолько ты вот, единое целое со своим инструментом. У тебя прекрасный концертмейстер, который тоже дышит с тобой в унисон, и видно, что ты очень хорошо вот за спиной чувствуешь эту поддержку. Желаю тебе дальнейших успехов, потому что мне кажется, что у тебя может получиться очень-очень многое. Надо только захотеть и очень много заниматься. Спасибо. Удачи. Афарин Рушана, Елайырдарға дұрыс сәлем. Рахмат келіп еткеніңізге. Бір ел ғана ойнауыңа қарамастан пьесаны бик дұрыс сайлағаныңыз. Шундайлардан башлап, артабан үсіш боласақ, педагогыңа dur рахмат, һәм өзіңе dur рахмат. Бізді осы конкурсқа келіп, бізді шатландырып, қуандырып, сығыш яғағаныңа. Еңе ижади уңыштар артабанда. Афарин, рахмат. Рахмет. Рушаночка, ты совершенно волшебная девочка. Ты нас очаровала своей красотой, своей игрой. И я очень хочу, чтобы твой приезд в Уфу был насыщенным. Вот сегодня ты собираешься домой уезжать? Да. Да, прямо сегодня. Постарайся погулять по центру нашего города. Дойди до оперного театра. Может быть, ты увидишь в афише балет Исмагилова и Степанова «Журавлиная песня». И тебе дружить с журавлями захочется все больше и больше. И тогда сказки в твоей жизни тоже станет больше. Спасибо. Анна, поздравляю тебя. Знаешь, вот то, о чем говорили коллеги, и вот в частности Виктория Анатольевна, называется «источники вдохновения». Слышала когда-нибудь такое, что творческий человек обязательно, чтобы воплощать свои идеи, обязательно должен чем-то подпитываться, да? Сходить погулять по парку или увидеть, например, море, ну или в крайнем случае представить себе что-нибудь. Это очень важно для творческого человека. Источники вдохновения. Ты очень хорошо держишься на сцене, улыбаешься, это очень важно, приветливо общаешься. Успехов тебе, Рушана. Спасибо еще раз. Спасибо большое. Я с 3 лет мечтала играть на флейте и пошла в музыкальную школу в 7 лет в 1 классе. И мне перед жюри было немного страшно, но я преодолела свой страх и сыграла. Расскажите, как вы готовились к этому конкурсу? Ну, если Рушана мечтала с 3 лет играть на флейте, мне готовиться было очень хорошо. Она мне покоя не давала. Как только мы выбрали это произведение, она и в выходные, и в праздничные дни, и в учебные дни ходила каждый день. Мы с ней вместе учили, мы слушали и готовились. Рушана, расскажи, какое ты произведение выбрала? Нариман Сабитов «Каркадары». В переводе «Летят журавли». Я выбрала это произведение, потому что оно красивое. Я сама подобрала платье под эту музыку. И мне очень нравится, как я изобразила, как летят журавли. У меня цифра 5. Я очень рада этому.
поздравляю. Во-первых, я тебя действительно поздравляю. Как так, мы с тобой еще были не знакомы? Лидия Борисовна, знаменитый твой профессор, наш большой друг, и я, знаешь, в таком приятном впечатлении остался от твоего исполнения. Скажи, пожалуйста, а ты сколько играешь на флейте? Получается, уже 4-й год? 4-й год. Учишься в нашей спецшколе. Да. Вот. Ты знаешь, очень много хорошего. Прямо уже профессионального. И я думаю, что это серьезная заявка. Вот от тебя поступила. После такого исполнения мне это очень приятно. Я тебе хочу порекомендовать. Будешь ли ты, я думаю, еще не раз играть данное произведение. В нашей республике оно очень популярно. Ты знаешь, видно, что твоей технической сноровки достаточно на гораздо более трудные технические произведения. И ты это хочешь показать здесь. А вот здесь нам этого совершенно не нужно. Нам эти быстрые триольки не хочется слушать быстро. Нам хочется, чтобы ты попела. Потому что видно, когда ребенок владеет инструментом, и хочется показать свою виртуозность. Но покажи свою виртуозность лучше на концерте Моцарта. Или на чем-то таком действительно трудно виртуозном. Там хоровод гномов Бацини сыграет. Там, где быстро. А здесь совсем другой характер. Вот по части звучания мне очень понравилось. Верхняя тесситура прекрасно звучит у тебя. Вот если ты перенесешь интенсивность своего выдоха в верхней тесситуре вниз, то будет очень хороший баланс. Потому что низ немножко у тебя проседает. Немножко маловато, на мой вкус, выдоха и с вибрато. Ты очень осторожничаешь, переживаешь, что сорвется нотка или еще что-то, ты осторожничаешь. Вот ты не бойся, у тебя все хорошо. Я думаю, что ты на таком правильном профессиональном пути. Вот мне это очень приятно было сегодня отметить. Коллеги, передаю слово вам. Поздравляю тебя с действительно успешным выступлением. Вот, ну, да, это уровень, где уже нужно говорить не о каких-то там технических вещах, а о том, наверное, о содержании, о каких-то более глубинных вещах. Я бы посоветовала тебе вот что. Так как эта песня, да, все-таки изначально, я надеюсь, ты это знаешь, да? Я бы на твоем месте посмотрела, какие там слова. Потому что слова, которые вот поются в этой песне, они тебе помогут в некоторых местах правильнее выстроить фразу. В частности, это касается вот самой вот этой щемящей интонации вопроса. Да, в оригинале в этом месте поется «кайда», то есть «где ты?». Вот этого посыла «где ты?» его немножко не хватает. Наверное, просто потому, что ты пока не так глубоко, наверное, изучила эту пьесу. То есть ты действительно играешь ее очень хорошо, но вот уже от тебя, от твоего уровня хочется вот этих вот вкусняшек в игре твоей. Вот, а действительно, да, я надеюсь, что мы тебя еще увидим не единожды и с действительно разными пьесами. Удачи тебе. Спасибо. Афарин Эвелина, ысынлап та бик көслө, таза тавышма башкардың. Миңа нык ошон, бик шәп. Афарин. Тәнкыйтькә килгәндә инде ысынлап та был йыр, шуга әзрәк кенә был йыр жайрак йырлана, шуга кабаландың, ну, бәлки шулай итеп ятлаганһыгыдыр укытучыгыздан. Әмма шуны мына Шәүрә Азаматовна әйткән һүзләрдә исбатлап әйтәм, йырлап уйнар кирәк. Йырлап уйнаһаң, был көй бигрәк шәп сыгасак. Булай да шәп. Шуга рәхмәт сиңа, конкурска катнашканыңа. Зур рәхмәт. Эвелина, наш конкурс телевизионный, я напоминаю, и у тебя сейчас есть возможность немножко рассказать о композиторе Салавате Низамеддинове. Ты же знаешь о нем, да? Я знаю, что он был слепым. Да, и ты представляешь, насколько вот эта мелодия становится актуальной, когда человек не может видеть мир. И когда он называет свою песню «Свет моих очей», то это, конечно, очень важно. И мне, например, понравилось, что ты немножко сдвинула темп песни, и это получилось драматургически более цельно. Произведение прошло на одном дыхании, там было все, и кульминация, и там было место, когда ты ушла на второй план, и как будто повторила фортепиано. Поэтому я считаю, что это произведение ты выбрала правильно, оно у тебя очень хорошо удалось, и спасибо тебе за выступление. Эвелина, поздравляю тебя
с успешным выступлением. Спасибо. Знаешь, я бы еще, наверное, не отказался послушать что-нибудь задорное, быстрое, живое в твоем исполнении. Надеюсь, будет у меня такая возможность когда-нибудь. Успехов тебе, спасибо большое. Спасибо. А почему ты выбрала именно эту композицию? Ее выбрала мой преподаватель, потому что в ней я могу показать некоторое свое мастерство. Кроме того, ансамбль двух музыкальных инструментов звучит очень богато, очень красиво. Светлана, а каково было работать концертмейстером? Мне было очень приятно работать с Эвелиной, потому что действительно, как оценили ее жюри, да, что это почти уже профессиональный уровень ее подготовки, да, и работать с ней было очень удобно и комфортно. Это хорошее звучание, это хороший баланс и великолепное чувство ансамбля. Эвелина, чем ты занимаешься, кроме музыки? Я учу иностранные языки. А как будет по-итальянски «удачи тебе, Эвелина»? Buona fortuna, Эвелина. Buona fortuna, Эвелина. Grazie mille, signore. Мне попалось число 6. Мне оно нравится, потому что это мое любимое число. Коллеги, ну вот, собственно говоря, пляска джигитов-то, да? Ариночка, я тебя поздравляю. В целом очень приятное впечатление. Ты такая живенькая, чувствуешь эту музыку. Я думаю, что это так приятно было нам всем смотреть и слушать на тебя. Виктория Анатольевна, ваше мнение какое? Да, на вас очень приятно смотреть. И я так понимаю, что когда ты играешь произведение, написанное твоим же педагогом, концертмейстером, это, в общем, большая ответственность. И ты представляешь, ты, девочка, которой 10 лет, являешься пропагандистом творчества своей коллеги по музыке. Это большая ответственность. Алиночка, я тебя поздравляю. Замечательное выступление. Насколько был плавный и такой размеренный вальс Рафаэла Габдулхаевича.
настолько живой, активный. Так, молодец, успехов в дальнейшем. Спасибо. Поздравляю тебя с успешным выступлением. Действительно, как сказали, музыку на самом деле оживляет не композитор ведь. Композитор написал ноты, а дальше может случиться что угодно. Исполнитель может сыграть хорошо, может плохо. Вот мне кажется, ты сегодня прекрасно представила произведение, новое для нас. Мы получили удовольствие. И действительно, у тебя получилось по-разному выступить. И как лирическая твоя сторона предстала перед нами, так и вот это бодрое. Желаю тебе дальнейших успехов. Будь смелее, еще ярче. Ищи какие-то новые краски, новые интересные пьесы. Удачи! Алина, ты большая молодец. Спасибо тебе, что ты украсила наш конкурс. Действительно, репертуар подобран правильно, то есть лирически, потом подвижно. По звуку все было отлично, молодец. И то, что вот ты такой развитый ребенок и танцами, и плаваниями, это очень хорошо в твоем возрасте, потому что в дальнейшем, то есть, чтобы вырасти гармоничной личностью, вот все это действительно надо. И чтобы и в музыкальном плане, и в общечеловеческом плане все было у тебя хорошо. Продолжай в том же духе. Спасибо тебе. Спасибо. А теперь вопрос к твоей маме. А как вы вдохновляете Алину заниматься музыкой? Алина начала заниматься музыкой в 4 года, то есть в неосознанном возрасте. Она сразу полюбила музыку. У нее очень легко все получалось. Далее нам повезло с педагогом, которая смогла привить любовь к музыке. У нас нет вообще проблем, чтобы она не хотела идти в музыкальную школу или не хотела дома заниматься. А как ты часто выступаешь на сценах? Ну, почти каждую неделю. А какие мелодии тебе по душе играть? Ну, обычно всякие вальсы. А как выбор пал на флейту? Как нужно настраивать музыканта перед выступлением? Придавать уверенности, говорить, что все получится, все будет хорошо, и быть просто уверенной в ребенке. У меня число 7. Мне нравится, потому что оно нечетное.
Тимур, скажи, пожалуйста, как давно ты играешь на кларнете? Я 5 лет играю. 5 лет на кларнете уже играешь? То есть, подожди, тебе 11 лет. Ты в 6 лет взял в руки кларнет? Ничего себе. И получается, скоро ты, наверное, заканчиваешь школу уже? Нет. Нет еще? В каком классе ты учишься? В 5. В 5. Понятно. Слушай, но я хочу сказать, что есть очень такие положительные моменты, которые стоило бы отметить, но что тебе важно? Так как у нас телевизионный конкурс, я сейчас не буду наших уважаемых телезрителей нагружать профессиональной информацией, так как мы с тобой кларнетисты и друг друга понимаем, но нам с тобой надо будет после твоего выступления встретиться, я тебе хочу пару нюансов сказать, что касается дыхания, взятия дыхания, что касается пальчиков, что касается выдоха, потому что действительно видно, что ты на кларнете уже не первый год играешь. Но хотелось бы, чтобы это у тебя получалось еще лучше. Спасибо большое за твое выступление. Хочется тебе немножко пожелать, чтобы там серединка же, она должна быть немножко такой контрастной. То есть в крайних частях вот эта курайная бесконечная мелодия разливается, а в серединке там появляются такие ритмы, похожие, может быть, на топот, стук копыт, да, конских. Хочется, чтобы ты тоже сам взбодрился и играл эту часть чуть более вот в характере таком. Әлбетте, Тимур Афарин бик моңлы итеп уйнаган, прям курайсылар һәм тыңлаган ишетелеп тора. Һәм әлбәттә Шәүрә Азаматовна әйтмешләй, уртаһында анда шулай дәртле итеп уйнарга кирәк, көчле итеп, куркмайынса уйнарга кирәк. Әдрәк кенә, бәлки бу конкурска һәм шулай итеп әдрәк тулкынланган дәрт йөртмәде. Егеттәр дәрте шуга, ул һинде бар, һәм футболда дәртле итеп уйный. Шуга кларнетта да шулай итеп уйнаһаң, мин уянмаса килеп сыга дип уйлыйм. Шуга уңыштар киләсәктә. Афарин, рәхмәт. Я хотела бы отметить, Тимур, твой хороший ансамбль с концертмейстером. Я не могу оценить, кто здесь больше молодец, ты или твой концертмейстер, но чувствовали, понимали вы движение мыслей друг друга просто замечательно. И еще благодарю за выбор произведений, то, что ты взял такие серьезные, сложные произведения для воплощения. Это говорит о тебе, как о человеке обстоятельном. Я вижу в тебе такие черты, необходимые для музыканта. Я вижу, что если ты за что-то берешься, ты стараешься сделать хорошо, по максимуму. И пусть вот это правило, оно для тебя и продолжает быть обязательным. Тимур, ты молодец. Скажи мне, пожалуйста, а одиночество – это хорошо или плохо? Нет. Что нет? Нет, хорошо? Нет, плохо. На этот вопрос. Вот как ты думаешь? Мне просто интересно твои рассуждения. Вот пьеса у тебя называется «Одиночество», Ураз Гатович, да? В каком случае это плохо? Ну, когда ты один. Когда ты один, когда нет друзей, так ведь? Не с кем пообщаться, поиграть. А хорошо когда?
наверное, тогда, когда ты остался со своими мыслями наедине, так ведь можешь что-то обдумать, что-то, какие-то новые мысли у тебя появляются в голове, так ведь? Хорошие. Вот я желаю, чтобы у тебя одиночество было хорошим в твоей жизни. Дай Бог, пусть так будет. Спасибо, Тимур. Удачи, Тимур, удачи. Расскажите, почему Тимур выбрал кларнет? Кларнет, потому что мне нравится этот музыкальный инструмент. Я очень люблю посещать концерты симфонической музыки. И именно хочу услышать кларнет, виолончель. Вот это мои два любимых инструмента. А тебе почему кларнет нравится? Потому что у него красивый звук. В будущем ты хочешь стать музыкантом? Да. Яна Владимировна, как вам работать в дуэте с Тимуром? Очень нравится. Тимур очень музыкальный мальчик. Мы вместе уже 4 года, и я думаю, что будем продолжать совместную творческую деятельность. У меня номер 8. Я люблю эту цифру, потому что ее можно разделить на 2.
Настенька, откуда ты к нам приехала? Я приехала из города Салаватово. Как здорово. Где ты там учишься? Я учусь в детской музыкальной школе. А сколько лет ты играешь на флейточке? Я на большой флейте играю около года. А на блок-флейте я играла 2 года. Ничего себе! Около года, и уже такие джазовые элементы, тут всякие акцентики. И вот мы с Викторией Анатольевной даже отметили твои вилочки музыкальные, когда ты делала крещендо и диминуэндо. Знаешь, что такое крещендо и диминуэндо? Да, знаю. Умница! Какая ты хорошенькая девочка, я тебя поздравляю. Очень много хорошего. И вообще ты сама вся такая воздушная, хрупкая, но такая серьезно настроенная флейтистка. Поэтому я тебе желаю удачи. Мне понравилось, коллеги. Да. А вам? Настя, тебе самой нравится выступать? Да, мне очень нравится выступать. Ты знаешь, иногда бывает так, что человек вроде играет хорошо, и нотки все на месте, и чувства пытается передать. Но когда он играет, ты переживаешь, он мучается, и тебе тоже от этого плохо. Когда ты играешь, вот мне, например, хорошо, мне приятно тебя смотреть, приятно следить за твоими интонациями. А когда ты умудрилась даже подмигнуть во время исполнения, это просто высший пилотаж. Настя, я тебя поздравляю с твоим успешным выступлением. Знаешь, вторая пьеса «Контрасты». Как ты думаешь, что за слово такое интересное, контраст? Контрасты — это как антонимы. Допустим, черное-белое, грустно-веселый. Здорово. Ты подготовилась или ты вот просто вот сходу вот так вот мне сейчас? Я готовилась очень долго. Похвально. Ты просто молодец. Желаю тебе успехов. Даже вопросов не осталось у членов жюри. Настя, я тебя поздравляю с выступлением. Скажи, пожалуйста, а ты чем-то еще, кроме музыки, занимаешься, наверное? Я занимаюсь спортивной акробатикой, учу английский язык, хожу в кружок программирования и хожу на рисование. А в космос ты когда полетишь? Да. А скажи, а как ты успеваешь заниматься таким огромным количеством вещей, и при этом ты явно прекрасно играешь на флейте, это же очень много времени нужно заниматься. Но у меня иногда все равно появляется свободное время, часок или полтора. Я обязательно беру в руки флейту, потому что это мой любимый инструмент, и мне очень на нем нравится играть. Ну все, ты меня покорила. Нет, вопросов Ты нет. меня покорила, Удачи всё. тебе. Ты такая молодец, Настя, так маленькая фея прям к нам пришла на конкурс. Спасибо тебе, что ты посетила нас. Действительно, вот твой выход, он такой прям яркий. Даже когда ты не играешь, ты так целеустремленно, прям сосредоточенно вся. Видно, что вот, умеешь сосредотачиваться, умеешь готовиться к выступлению. И это очень хорошо. Это, думаю, тебе в жизни дальнейшей очень хорошо поможет. Спасибо тебе большое и удачи. Спасибо. Поздравляем. Почему вы решили участвовать в этом конкурсе? Ну, мы вообще играем башкирскую музыку в классе. У нас очень много хороших композиторов, очень красивой музыки. И дети любят играть башкирскую музыку. Что для тебя музыка? Музыка — это для меня отдых и моя хобби. Обычно, когда я прихожу со школы, я очень всегда расстроена и иду в музыкальную школу, и мне сразу становится свободно и хорошо. У меня число 9. Я очень рада, потому что 9 делится на 3, а 3 это счастливое число.
Молодец. Я тебя поздравляю. Мне было очень приятно услышать в нашей замечательной республике Башкортостан гобой, такой редкий и замечательный инструмент, еще и в таком профессиональном уже отношении к гобою. Скажи, а почему ты выбрала именно этот инструмент? Ну, я просто очень хотела именно не на струнный инструмент, а на духовой. Правильно. Это правда? Правильный ответ. Так. И мама помогла мне с выбором выбрать духовой или медный инструмент. У меня были сомнения, и мама помогла мне выбрать духовой инструмент. Она показала мне все инструменты, и я выбрала уже из него именно гобой. Ты сразу на гобое играла? Нет, 1 год на блокфлейте, и 3-й год уже на гобое. Слушай, 3-й год. Очень хорошо. Хорошая интонация. Уже такой звук взрослый. То есть мы знаем, у нас в республике есть замечательный педагог, вот, который занимается с гобоистами. Твой педагог, как мы уже узнали, тут за сценой. Вот. И тут уже ребенок с таким профессиональным звуком. Сколько тебе осталось учиться? 1 год. В школе, да? Слушай, ну тебе удачи, и увидимся лет через 10, когда ты придешь прослушиваться в Госоркестр Башкирии. Конечно. Вот. А я хочу посоветовать чуть-чуть пораньше, чем Госоркестр. Это уже такая величина. Есть такой вариант. Я знаю, что у нас Национальный оркестр народных инструментов Республики Башкортостан играет прекрасно вот это произведение. И можно было бы в качестве солистки тебя пригласить туда, чтобы ты вместе с ними сыграла, потому что в нашем оркестре народных инструментов есть духовые инструменты курай и есть флейта. А вот гобой с вами не играл, по-моему, правда, нет, Артур Бурханович? Давайте попробуем такую шалость сделать. Сделать молодые таланты с Национальным оркестром народных инструментов. Хорошее предложение. Замечательная идея. Шура Заматовна поможет сделать для тебя переложение. Да? Договорились? Да. Yes! Да, вот уже проекты пошли. Так что действительно твое исполнение было настолько таким отличным и хорошим. Поздравляю тебя. Спасибо. Такой сочный звук мне очень понравился. И да, были небольшие огрехи, но все отлично. Это волнение бывает. Поэтому дерзай дальше. Я тебе очень, как коллеги, рекомендую действительно продолжить, несмотря на то, что, допустим, закончишь музыкальную школу, продолжить обучение именно музыкой, потому что у тебя все данные, все возможности. Спасибо большое. Спасибо вам. Поздравляю тебя, было настолько приятно слушать, и мне кажется, настолько тебе подходит и инструмент, и пьеса, которую вы выбрали, потому что вот эти 2 грани вот этого девичьего настроения, ты, мне кажется, очень хорошо передала. И вообще была такая мысль, а почему раньше эту пьесу на гобое не играли? Мы же ее обычно на флейте слышим. Мне кажется, очень-очень подходит. И ты действительно играешь не просто, знаешь, ноты хорошо, а вот ты действительно мысли музыкальные вот это выражаешь. И ощущение, что даже как будто уже и не задумываешься, как это делать. Вот оно у тебя само льется. Очень приятно тебя было слушать. Удачи. Спасибо. Ксюша, я тебя поздравляю. Спасибо тебе за выступление. Знаешь, девичий танец или девичий хоровод. Я помню, как я с особым трепетом исполнял это произведение, когда работал в Национальном оркестре народных инструментов. Знаешь, у нас есть такое. Вот когда объявляли это произведение, у меня что-то вот такое просыпалось. Действительно, образы танцующих прекрасных девушек возникали перед глазами. Я тебя особенно хочу поблагодарить за интонацию, за чистую интонацию. Мы, исполнители на нетемперированных инструментах, особенно знаем ценность такого пункта, как интонация. И ты молодец, что видно, что ты уделяешь этому внимание. Еще раз спасибо за выступление. Успехов тебе. Спасибо. Удачи. Удачи. Молодец. Спасибо. Ксения, я тебя от всей души поздравляю и вручаю этот диплом тебе. Спасибо. Расскажи про гобой. Это вроде очень редкий музыкальный инструмент. Да, это очень редкий музыкальный инструмент. Это деревянно-духовой инструмент. Какие у тебя планы на будущее? Я бы хотела закончить музыкальную школу, пойти в училище искусств и работать в театре оперы и балета, как моя мама. Татьяна Викторовна, как так получилось, что вы привезли 2 конкурсантов? Вы знаете, у меня довольно-таки большой класс. Я преподаю в первой музыкальной школе имени Наримана Сабитова. Гобоистов у меня довольно-таки много, но мой выбор был нелегким.
но я решила выбрать, естественно, лучших для этого конкурса. И вот двое конкурсантов, это Ксения Гимп и Сергей Панайотов. Вот, на мой взгляд, они были лучшими, и, на мой взгляд, они достойно представили нашу школу и защитили ее честь, скажем так. У меня цифра 10. Я очень рада, потому что я люблю круглые числа. Вероника, скажи, пожалуйста, сколько тебе лет? 9 лет. Ты знаешь, очень много всего хорошего, и хорошо, что ты взяла такую энергичную, живую песенку, потому что нам сегодня мы много услышали лирических произведений, и прям нам необходимо было услышать что-то такое быстрое и живое. И ты прям как бальзам на душу сегодня. Поэтому я тебя поздравляю с таким выступлением и желаю тебе, чтобы ты уже от такой изогнутой флейточки постепенно переходила на большую флейточку, да? Я думаю, что через годок ты уже возьмешь настоящую большую флейту. Да? Спасибо. И мы увидимся еще. Поздравляю тебя. Вероника, ты сегодня выступаешь в роли исполнителя, а мы слушатели. И если бы ты знала, какое удовольствие, когда ты точненько-точненько попадаешь в ноточки, в такой хорошей пьесе с названием «Настроение», и ты нам сразу с каждой своей ноточкой это настроение улучшаешь. Спасибо тебе большое, пусть тебе повезет. Спасибо. Поздравляю тебя с выступлением. Скажи, а как тебе кажется, вот ты похожа на эту пьесу или эта пьеса похожа на тебя? Ну, я не знаю, мне учительница говорит то, что надо быть чуть-чуть похоже на солнышко. На солнышко? Вот потому что солнышко, оно как бы веселое, нас веселит. И также моя пьеса. Ой, ну ты нас прекрасно вот сейчас повеселила, обогрела, как солнышко, и глазки сияли, и флейточка звучала. Удачи тебе, спасибо большое. Пожалуйста. Замечательное выступление, Вероника. Спасибо тебе. Огромное спасибо. У тебя хороший слух, хорошие уши, очень чисто сыграла. А еще вот как на сцене замечательно, прекрасно смотришься, все у тебя органично. Вероника, спасибо за выступление. Ты сама как солнышко, платье у тебя как солнышко. И в студии вот над тобой тоже висит, будем говорить, светит солнышко. Вообще, солнца, его всегда немножко не хватает. Спасибо, что ты есть. Удачи тебе, успехов и всего самого хорошего. Спасибо. Поздравляю! Фиара Фисовна, а как Вероника решилась участвовать?
Ну, Вероника у нас участвует не первый раз на конкурсах. Она участвовала на конкурсах детских. И в этот раз про этот конкурс услышала Вероники мама и предложила участвовать. Выбрали произведение. И вот у нас, я думаю, что удалось. Вероника выступала уверенно, передавала характер пьесы. Молодец, умничка. Все у нее получилось. Вероник, почему именно флейта, а не какой-нибудь другой инструмент? Мне нравится звучание этого инструмента. А как ты начала заниматься музыкой? Ну, для начала мы с моей учительницей выучили клавиатуру, а потом начали заниматься дыхалкой. Духовые — это всегда ярко, звонко, радостно. Какая атмосфера, справедливое жюри. Очень талантливые ребята. Благодарим всех участников и огромное спасибо уважаемым педагогам. Мы с радостью объявляем первых финалистов открытого телевизионного конкурса юных исполнителей башкирской классической музыки «Елькен». Эвелина Тарипова, средний специальный музыкальный колледж, город Уфа. Анастасия Бартенева, детская музыкальная школа, город Салават. Ксения Гим, детская музыкальная школа номер 1 имени Наримана Сабитова, город Уфа. Скоро, очень скоро гала-концерт. Финалисты будут играть в сопровождении Национального симфонического оркестра Республики Башкортостан. Так что до новых встреч, друзья. Пока-пока.